Обосрали стульчак, повело древесину, наложили кирпичей, кемпинг-зона в горах Актау. 3 года с открытия. Добавили закладных для оттяжек. На все настилы под палатки, здесь их 3. А еще огромный стол и скамейка с роскошным видом. Добавили информационный щит. Уютная беседка почти не изменилась, лишь повело древесину. Некоторые балки на ветру играют, но это поправимо. Есть чем закрутить. Санузел работает без воды. Педаль надо жать 7 раз подряд. Отходы уезжают на транспортерной ленте. Инновационная технология сохраняет это место в чистоте, не оставляя следов. Расположен в природном парке Алтын-Эмель. Тут про горы и путешествия. Подпишись!